Итак, у нас дальше уже формируется более-менее кокон. Мы видим, что спинка растет, но здесь мы столкнулись с тем, что не хватает кирпичей. Я начала ходить по участку, искать, где же мы могли использовать данную плитку. Найти мне нужно 6 кирпичей. Я их нашла, достала, и они встали на свое место. И вот мы видим, что кострище готов. Кострище, на мой взгляд, получился необычный и красивый. Мне очень нравится. Вокруг кострища я сниму грунт в диаметре на расстоянии, наверное, 20 сантиметров от самого кострища, чтобы засыпать туда гальку и чтобы было легко уходить в воде, когда будут дожди. И вот мы видим результат. Результатом довольна не только я, но и вся моя семья. Спасибо, что посмотрели до конца.